Сьогодні у нас є унікальна можливість підрихтувати законопроект, накерувати одразу в Палату представників, минуючи етап збору 50 тисяч підписів. Тому що є суб'єкт законодавчої ініціативи, який все це може зробити навпрост. Государство в лице местных властей ведет себя некорректно. Да, мы понимаем, что земельные правоотношения не являются в этом плане исключением, но земельные отношения стали тем краеугольным камнем, которые касаются в той или иной степени каждого гражданина. Государство, которое по Конституции не обладает полнотой власти, потому что по Конституции власть принадлежит народу, как и недра и земля, но оно пытается на этом заработать и поставить всех в такие условия, когда я здесь собственник, я диктую условия, а на вас всех мне глубоко безразлично. Сокращается основание изъятия земельных участков для государственных нужд, упорядочиваются права пользования земельными участками. Мы хотим, чтобы земля стала предметом реальным предметом гражданского правооборота, вне зависимости от того, кто им обладает, государство, юридическое лицо или физическое лицо, что с нашей точки зрения согласуется с теми последними тенденциями, которые отмечены в законодательстве. Но мы так все красиво говорим. Что оказалось на самом деле? На самом деле мы столкнулись с огромным противодействием государственных чиновников на местах. Можна неяк зразумець, што ёсць дзяржаўная патрэба ў пракладцы дарог, но калі даходзіць да такіх сітуацый, калі замест аднаго катэджа, недавно ў Менску такое было, плануецца пабудаваць іншы і аддаць іншаму ўласніку проста гэта месца, но это цяжка нават назваць абсурдам. Это просто злачынства, якое павінна быць даследавана і пакарана, і наша задача, прапануючы такі законапраект, зрабіць все магчымае, каб не было падобных выпадкаў, каб не было праблемаў у малого бізнеса, які атрымлівае в аренду участкі, і зноў-такі далёка не трэба хадзіць, тут сталіцы, зараз і апошнія падзеі з гэтым звязаны, будуюць свае памяшканні, вядуць спакойна бізнес, плацяць падаткі, ў нейкі момант прыходзіць рашэнне, што не, вы павінны эту тэрыторыю вызваліць, яна магчыма нам спатрэбілась пад нешта іншае, вы не маеце ніякіх правоў, вось будынак ваш, а все, што пад вашымі нагамі, гэта не ваш. Натуральна, што все прыгожыя заявы пра прыцягненне інвестыцый, пра развіццё малого і сярэдняга бізнеса, яны робяцца пустым гукам, калі ўпіраюцца ў падобныя кейсы. Мы, як Рух за свабоду, падтрымалі ініцыятыву Ганны Канапацкай і, спадзяюсь, разам зробім значна больш. У нас унікальная сітуацыя, калі раней апозіцыі заўсёды ставілі віну, што вось вы гаворыце, крытыкуеце, а нічога не прапануеце. Так вось зараз на стале ляжыць канкрэтная прапанова. Ёсць канкрэтны механізм в рамках заканадаўства, як рэалізаваць гэтую прапанову. Это не трэба збіраць нейкія несанкцыянаваныя мітынгі, рабіць вялікія пратэсты. Можна задзейнічаць тыя інструменты, якія дазваляе нам задзейнічаць беларускае заканадаўства. Паглядзім, што з гэтага атрымаецца. Ну і натуральна, каб з этого был той эфект, на які мы разлічваем, мы павінны падцягнуць і грамадскасць. Я спадзяюся, што калі зменім, зробім станоўчыя крокі і зменім нешта ў гэтай сферы, это будзе таксама адказам на пытанне, што прапануе апазіцыя і чым яна можа быць карысна для грамадства і чаму яна павінна прысутнічаць нават у сённяшняй абсалютна несправядлівай, абсалютна недэмакратычнай сістэме. Мы построились худо-бедно, не было стройматериалов, я тут ко всем своим знакомым обращалась, помогали, где-то кто-то, у кого-то осталось что-то на участках, вот такие моменты, которые действительно не было стройматериалов, их вообще не было. Вот. И что происходит дальше? Нас вдруг захотели снести. По большому счету, вот этот вот маленький фильм, он охватывает все значимые проблемы, начиная с 2010 года Минского района, и он отвечает на вопрос, зачем, собственно говоря, мы инициировали эти изменения в законодательстве.
вот все надуманные ограничения, которые вводились в земельный кодекс, мы просто их снимали, убирали, вычеркивали. И, наверное, единственное из нового действительно, это во-первых, предложенные основания для изъятия земельных участков и исключительно судебный механизм изъятия этих земельных участков, вне зависимости от того, какое основание государства или у нас есть для этого. Сделки с земельными участками, которые на сегодняшний день законодательно запрещены, они никуда не делись. Они просто ушли в подполье. Люди заключают какие-то такие сделки, которые, конечно, потом никогда не пройдут проверку в суде. Две вещи обязательные. Открытая экономика, да, как в Эстонии сделали, и частная собственность на землю. Не будет этого, ничего не будет. Беларусь без частной собственности, кругом все с частной собственностью. Так? И, да, даже на Украине, где там тоже популистов много, да, типа Тимошенко. И вот, ради бога, они там сейчас, вот на Украине сельское хозяйство – это то, что кормит страну. Где власть, где закон, и где, в конце концов, местное самоуправление, где ваш суд, на который вы опираетесь. То есть в данном случае делегировать, в данном случае я вижу даже законодательную инициативу каким-то мифическим органам регулирующим. Вы о чем сейчас говорите? Я говорю, защитим частную собственность. Защитим, мы за. И не Мы только в рамках сделали все, что можно сделать в рамках действующей Конституции, чтобы Так максимально... меняется Конституция. Вы нас поддержите, вы соберете Отлично. 150 тысяч подписей, чтобы бизнесу, особенно мелкому бизнесу, да, не крупному, самозанятости, развиваться на земле, нам нужны эти изменения в законопроект. Да, нам нужны иностранные инвестиции, но при этом мы абсолютно забываем о том, что сам любой белорусский гражданин может быть инвестором. И он может быть, и потенциальным предметом инвестирования может быть земля, лес, поляна, там, понимаете? Это про объект инвестиций, внутренних инвестиций. И этим самым мы будем повышать уровень жизни каждого вот человека и растить класс собственников. В этом нет ничего плохого и страшного. Сегодня имеем возможность вот этим законопроектом снять хотя бы часть проблем, которые возникают на земле. Я считаю, что это цель, которая достойна того, чтобы быть поддержана в обществе. Основная цель этого законопроекта, который вносится, это изменить соотношение права граждан и права государства в области землепользования. На сегодняшний день государство практически решает все вопросы. Граждане не могут самостоятельно решать свои имущественные отношения, не могут продавать свободно землю, не могут ее делить и производить иные манипуляции. То же самое относится и к предпринимателям. Поэтому на сегодняшний день задача такая. Во-первых, разрешить совершать все легальные сделки с землей, легализовать все сделки, которые существуют нелегально. Это первый момент. Второе. Создать систему, при которой будет понятно, какая плата на землю существует, чтобы не исключить плату за заключение договора аренда, как, на наш взгляд, понуждение государства к приобретению земельного участка в собственность. И, во-вторых, исключить возможность государства в одностороннем порядке устанавливать арендную плату не в соответствии с договором. И самое главное, наверное, мы предлагаем исключительно судебный порядок изъятия земельных участков для государственных нужд, вне зависимости от вида вечного права на земельный участок. Население, ни элитные группы не хотят частной собственности на землю, так? А вот формально. А неформально вот введение аренды, передача в аренду, освободить бизнес, который будет вести в аренду от влияния чиновника, каким-то образом частично вводит много механизмов таких вот частной собственности. И это в наших условиях может повысить эффективность всего сельского хозяйства. Оно очень неэффективно, оно тянет свою экономику вниз, гробит это все общество, да? Но хоть как-то спасти невозможно, хотя бы вот таким путем окольным, как это сейчас Анна Конопадская предлагает. Мы будем говорить о введении частной собственности на землю. Мы затрагиваем мотивационную составляющую не только бизнеса, но и в целом белорусского народа. Хотя здесь присутствовало и много жителей городских, но оказывается тема
земли, она актуальна и для них, и они в этих вопросах весьма и весьма компетентны, что радует меня как сельского жителя. Питання правових громадян, малого і середнього бізнесу, які регулює законодавство землі, становиться вельми актуальним, як і любое інше правове питання в Білорусі. Люди повинні бути упевнені у завтрашнім дні, коли вони мають майомість, побудували своє житло або некий адміністраційний будинок, будинок для ведення бізнесу. Вони повинні розуміти, що завтра не прийде представник влади і не скаже, що ця земля потрібна для інших неких справ, там, побудови дороги або побудови казино. Бо державні потреби, вони на сьогодні нічим не регулюються, і наша задача зробити так, щоб люди відчували упевненість у завтрашнім дні, щоб ведали, що те житло, яке вони мають, це їх надійна крепость, що той бізнес, який вони будують, це те, що буде приносити прибуток їм і їм сім'ям, створити нові працівні місця, щоб не жити просто в атмосфері постійного стресу, чекаючи, що сьогодні ти нечто маєш, а завтра у тебе це можуть одобрати.